Так, ребята, вчерашний, короче, момент, что у меня было с Фордом. Сегодня хозяин говорит тоже, все новое, ходовка новая, что-то стучит с правой стороны. Пересмотрел как бы все ставил не я, но стоит все как бы довольно-таки дорогое, как бы все новое, все стойки, рычаги, как бы даже стоят вот такие вот полиуретановые, как сказать, резинки стабилизатора, вот. Ну, как бы здесь вот один момент по поводу стука, но он как бы небольшой. Ну, есть, ладно. Там были чуть-чуть штаны, у нас стоят Паук 4.2.1, был, немного касался, как сказать, защитного экрана рейки, но это ладно, это мы отогнули. Самое интересное, правая сторона, она, наверное, у них у всех страдает. Вот, чтобы было виднее, вот она наша защита, вроде бы она целая. Слушаем звук. А весь, короче, сыр-бор вот из-за вот этой вот, там, разъемчик, разъемчик этого, скажи мне, вот, ее галогенки. И, скорее всего, он просто на защите тарахтит на ямках, вот и все.